Здравствуйте, меня зовут Яна, и я соционик. В этом видео я расскажу вам о том, что такое интроверсия. Но важно помнить, что в соционике существует 8 интровертных типов, и у каждого она проявляется по-разному, типно. Для этого же видео я составила описание общих свойств интроверсии и хочу с вами ими поделиться. Так кто такие интроверты? Интроверты прежде всего настроены на поддержание, улучшение, укрепление, шлифование отношений, какими бы они ни были. Без отношений интроверту тяжело. Он боится их испортить, не может их поменять, особенно с людьми, которые его принимают и ценят. С осторожностью относится к различным изменениям, новым знакомствам. Поддерживает отношения с теми людьми, которые его заметили, оценили. Если не замечают, значит не свои люди, не подпускает их близко к себе, держит дистанцию. В новом коллективе интроверту сложно сразу раскрыться, он долго привыкает к новым людям. Вот как, например, это описывает Елизавета Боярская. Когда она приходит на репетицию в новый коллектив, она сначала потихоньку примиряется к новым людям, держит дистанцию, старается не быть навязчивой, поскольку не знает, хочет ли человек общаться, как он общается, его чувство юмора. Поэтому, как она говорит, я сначала лучше присмотрюсь, прислушаюсь, а потом уже внедрюсь. Это и есть типичное проявление интроверсии. Представим еще такую ситуацию. Интроверт идет по улицам, и тут его взгляд цепляется за человека, который ему очень нравится. Что делает интроверт? Если бы на месте интроверта был бы экстраверт, то он бы просто подошел и познакомился. А интроверту такую инициативу первым сложно проявить. Он сразу начинает зависать. Как это я подойти, познакомиться первым при всех, просто так? То есть сразу начинают руки трястись, ноги подкашиваться, тело деревенеет, в голове мысли проносятся. А если я навяжусь? А если этот человек занят? А если он не захочет со мной общаться? А если я ему не понравлюсь? Что потом я буду делать? Мне будет плохо. И в конце концов интроверт ничего не делает. Ему будто не хватает сил на такие действия. И он начинает искать оправдание. Не было подходящего случая, может быть, как-нибудь в другой раз я подойду и познакомлюсь, или не так уж мне и хотелось, и так далее. Или интроверт может начать крутиться вокруг да около, и так, и этак, пытаясь на себя обратить внимание. Или через знакомых узнавать, чем интересуется этот человек, куда он ходит, и начать ходить туда же, интересоваться тем же, и как бы невзначай попасться на глаза. Другими словами, интроверт сам не проявляет этой инициативы и ждет ее со стороны, а сам готов ее подхватить и поддержать. Интроверт также не уверен в своих качествах, постоянно их недооценивает, сколько бы ни совершенствовался. Он очень самокритичен к себе, часто занимается самоедством. Достигнув чего-либо, он все равно остается недоволен, не уверен в том, что это значимо и полезно для других людей. Значимо и полезно для других людей. Ему кажется, что что-то упущено, можно было сделать лучше, больше, качественнее. Если его похвалить и сказать, что «да нет, все супер, ты молодец, все замечательно», а интроверт такой «ну, это тебе нравится, а другим людям может не нравиться, ты не знаешь наверняка». «Ну ты меня хвали, хвали, я слушаю». Интроверту очень нравится, когда его хвалят, когда его оценивают, замечают, уделяют ему внимание, потому что ему важно чувствовать свою значимость и нужность для окружающих. И все меряет по себе. Какое-нибудь неосторожное слово или оценка, сказанное совсем не в его адрес, может ему испортить настроение. Из-за этой неуверенности в себе интроверт скидывает ответственность себя на других людей, боится ее как огня и наоборот любит обязанности. Если приступает к какой-то работе, ему нужно знать требования к ней, тогда он будет четко их придерживаться и действовать в их рамках. Но излишней активности он не проявит,
действуют только в силу необходимости. Если сверху указания нет, то делать что-либо больше, чем от него требуется, он не будет, чтобы не испортить отношения. Поэтому интроверты – это хорошие исполнители. Людей активных может воспринимать как выскочек, самопиарщиков, хотя сам в душе очень завидует этой активности и хочет тоже быть таким. Часто интроверт обращается к своим близким с вопросом, а все ли у них получится, ожидая моральной поддержки, что да, у них все получится, они молодцы, они много чего знают, у них все замечательно. Но даже получив такую поддержку, интроверт все равно чувствует неуверенность и сомнение и может переспрашивать: «Точно? Ты точно уверен, что у меня все получится?» Намного легче интроверту, когда есть готовая ситуация. Например, небольшой коллектив, где отношения понятны, где интроверт знает, чего ждать от этих отношений, как общаться с этими людьми, и где ему не приходится активно пробиваться, ходить, знакомиться на различные мероприятия, а к нему приходят, с ним знакомиться. Поскольку интроверту важно, чтобы его замечали, он старается всегда быть в поле зрения, стремится быть ближе к начальству, быть с ним в хороших отношениях. Чем ближе к начальству, тем он сам значимый. Если ему предлагают руководящий пост, то отказаться не может, боясь, что его перестанут потом замечать, он останется неудел, или с ним будут потом плохие отношения. Хотя внутренне он чувствует, что эта работа не по нему. Может приходить домой, плакаться в подушку, жаловаться близким на тяжелую судьбу, непомерную ношу, но сделать что-нибудь с этим он не может, не чувствует права. Если интроверту не нравится человек, но ему приходится с ним общаться в силу различных обстоятельств, то интроверт будет все держать в себе, не показывать виду, молчать, уходить от прямых ответов, находить отговорки. И все ради того, чтобы не испортить или не изменить отношения. Если что-нибудь и поменяется, то только не по инициативе интроверта. Чуть что, виноват не он, виноваты другие люди, ситуация, обстоятельства, только не он. А сам интроверт меняется вместе с отношениями, подстраивается под них, творчески относясь к качествам как своим, так и окружающих людей. Он хорошо видит, что мешает человеку стать лучше и какие качества нужно выработать в себе, чтобы улучшить отношения. Таким образом, интроверты – это творцы новых качеств. И на этой прекрасной ноте я закончу основную часть моего видео, и давайте подытожим сказанное. Кто же такие интроверты? Интроверты боятся ответственности, действуют в силу необходимости, любят обязанности. Не строят и не изменяют отношения, а поддерживают, сохраняют, улучшают, укрепляют их. Переделывают себя и не прочь повоспитывать других. Не уверены в своих качествах, нуждаются в оценке со стороны. Самокритичны, часто занимаются самокопанием, самоедством. Любят внимание, а других, наоборот, не замечают, задвигают. В отношениях сразу раскрыться не могут, нужно время привыкнуть и подстроиться. Больше склонен к наблюдению, выжидательной позиции. Это хорошие исполнители, незаменимые во внутреннем круге, эффективные в небольших коллективах. Ну что ж, спасибо вам за внимание. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. И до новых встреч!